Добрый день, дорогие друзья! Вот и год пролетел почти незаметно. Сегодня будет видео в реальном времени. Вы часто спрашиваете, как я могу отпускать бабочек зимой, и все в этом духе. Мой ответ прост: сейчас выходят съемки у меня бабочек с лета, осени этого года. Иногда в описании к видео я это указываю, но, может быть, не все читают. У нас за окном тоже снег, в этом году его выпало, кстати, больше даже, чем в прошлом. Меня это очень сильно радует. Просто волшебно. Там вдалеке у нас озеро. Небольшие островки такие на озере. Морозно. Закат. Небо просто очень-очень красивое. Такой туман еще есть, морозный небольшой. И луна, конечно же. Волшебно. Можете сейчас еще наблюдать паутинку, которая к окну прилипла, и вот такой вот узор получился на окне. Вот так смотрится. Здесь птички кушают. Ух ты! Они же почти все семечки съели. Мы так много с дочкой наложили сегодня. Они почти все съели. Уже яблочки мы им здесь положили, на всякий случай, вдруг поедят. Они начали у нас портиться уже. Положили сюда. Кстати, они едят. Боятся. Я дверь открыла. Сама мерзну. Квартиру тоже замораживаю. Сама ж птичка получится так близко снять. И кто-то из них отважится. О, отважилась уже одна. Прекрасно. Мы с дочкой хотим поздравить всех вас с наступающим 2023 годом. Пусть Новый год будет лучше, чем прежний. Хотим пожелать всем мира, добра, счастья, благополучия. Пусть здоровье будет крепким, как камень, чтобы никакие вирусы и бактерии не поразили его. Пусть в каждом дне будет место только для положительных эмоций, чтобы нервные клетки не погибали. Они, конечно, восстанавливаются, но очень медленно. Хочу пожелать всем в новом году удачных экспериментов с насекомыми. Надеюсь, что мой весенний эксперимент после 2 лет неудачи все же тоже получится в этом новом году. И под эти кадры из леса хотелось бы прочитать вам стихотворение Есенина, за которое однажды в начальной школе я получила 5+, и оно надолго запало мне в душу. Еду тихо, слышны звоны под копытом на снегу, только серые вороны раскричались на лугу. Заколдован невидимкой дремлет лес под сказку сна, словно белую косынкой повязалась сосна. Принагнулась, как старушка, оперлась она клюку, а под самой макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь, простору много, сыплет снег и стелет шаль. Бесконечная дорога убегает лентой вдаль. Ну и еще небольшое стихотворение, которое мы пытались выучить с моей дочкой к Новому году. Если она его не расскажет Деду Морозу, то хотя бы расскажет здесь. Выпал снег, стал мороз. Кошка. Кошка лапы. Греет. У щенка. Кош. На черной спинке. Тают белые сисеньки. Еще раз поздравляем всех с наступающим Новым годом. Годом. Всем отличного дня. Всем пока. Пока-пока. Пока-пока. Пока.